Тихо кругом, спит все мирно, беспечно. Ночь распростерлась вокруг бесконечно. Звезды горят золотые огнями, темень пронзает своими лучами. Не шельгнет и промолвит ничто, тихо кругом, но не знает никто, что у Вифлееме пещеры простой младенец родился у Девы Святой. Счастливая мать над малюткой сидит и с нежной улыбкой на сына глядит. Иосиф был тоже все время при ней, как верная стража супруги своей. Та радость, то их наполняла сердца, была без предела, была без конца. Кругом тишина над землею царит, а небо звезда золотая горит. В бескрайнем просторе пылают лучи, и вдруг, что за пение глубокой ночи, то ангельский хор возвещает в хвале: слава вечней Богу и мир на земле. Небесное воинство славит Христа, пославь нам полнце наши уста. Там были тогда пастухи на поля, а дивные пение пришли они страх. И ангел Господень им радость принес, что там в Вифлееме родился Христос. Они говорили, не стоит ли нам пойти посмотреть, что случилось там. И стали тотчас и поспешно пришли, и ясных на сцене младенца нашли. Пойдем-то и мы поскорее туда, к Иисусу, где радость будет всегда. Аминь.